Китае сильные дожди вызвали наводнение и сход селей. По последним данным, погибли 11 человек. Еще несколько числятся пропавшими без вести. Настоящая драма разыгралась в городе Чжаоцинь. Из-за оползня на местном кладбище оказались заживо погребены люди, навещавшие могилы родственников. В южных провинциях страны затоплены улицы и автострады. Мощные ливни и шквалистый ветер обрушились и на Гонконг. Затоплены станции метро, повалены деревья, улицы превратились в реки. Ненастье нарушило работу международного аэропорта, задержаны десятки рейсов. А в одном из крупнейших торговых центров Гонконга град разбил стеклянный навес, и персоналу пришлось подставлять тазы и ведра, чтобы мегамаркет не превратился в аквапарк. По прогнозам синоптиков, дожди будут идти до пятницы.